мемориальный дом его подарили в 20-летие творческой деятельности Мажита Гафури в 1923 году и в связи с присвоением звания народного поэта. Напоминать, мында усадьба была, усадьба, анда сарай да была, кuyу да была, сыер да была, гиталар бітірілген, ол бүтін туберкулезбен шегелер була, сүт ішірілгенler бірінде. Ал сыер сүтін артистларға итә булган, башка драма театрының артистларына берген sütün берген сыерлары. Потом здесь жила семья Анвара Мазитовича, улының Майдасы. А затем, уже в 1955 году, дали квартиру, полностью сделали музей. Без маски. Давайте сфотографируем Виталика, потом с маской. Это Ағыдыр бұларын күзәтігінде. Мұна шуны түшіріп алған балдыр. Көпірі шул қаясындағы. Ана напаклар, электі кішілері, уфа кішілері, алар барысы дауыл ташына Гафури ташы деп үйреткенler. Мустай Кәримден сұраған ем для подтверждения, потому что Мустай Кәримнің шығыры бар. Шул ташқа арналған Гафури ташына. Ол таш қайсы ерде деп. Мустайға етті менен шул где памятниктері тұра, шул Гафури ташы деп етті ол. Шул картина енді мына, это тонкая очень картина. Bu ağıydır bu eti. Ağıydır bu eti. Biz barabız ona, sağlıklılarına barabız. Şunda памятник салатылар. Нашны көрәбез. Вот белебез. И вы тоже можете рассказать, что это Гафури ташы. На Уфа неләрендә житель, старожилы. Алар аны шулай дип йөрткәннәр Гафури ташы. Салатылар һәйкәлен астындарак бит. Шул таш инде кая инде. Һәр бит шул кая башында инде. Памятник куйганнар бит инде. Вот, а это место было просто скала была инде. Бездә таш дип йөртәләр инде. Вот. Кая шул каяны Гафури яраткан турында карап. И шул шигырь да бар иде Мустай Кәримнең, шул ташка арналган шигырь бар. Вот әйтеп киттем сезгә Гүзәл Мударисовна, Шамил Худайбулдин бер Гафуриның якын дусларының берсе. Хотя был очень занят, он же был государственный деятель, журналист и общественной работы много. Но они редко, но находили время для Гафури белән аралашырга. Значит, Гафури очень переживал, ведь яшкина тоже 28 лет. Он герой гражданской войны, один из первых, который награжден орденом Боевого Красного Знамени, участник Кронштадта. Как министр МВД было. Как министр МВД, ну это представьте тогда и разбойники были, и бандиты были, оно же бик күп булган инде ул вакытта. И 20 яшендә генә китәбитен туберкулездан, потому что он сильно простудился во время кронштадтских боев. Шунда боз өстендә Кронштадтта беләгез бит инде Петербургта һакайда билгеләнгән. Ул бозга туңган була. И оно просто случайно нашли, он был еще живой. Вот туңган прямо в альту лежал. Вот, и шунда инде накышыган, и шул туберкулез заработал. Но бик күп эшләрендә хезмәт иткән Башкортстанга Шариф Худайбердин. Он мой земляк из Кугарчинского района, то есть Минмәнәев тоже Кугарчин районыныкы. Вот, Псянчина дигән авыл. Анда Псянчина дип йөртәләр, Шариф Худайбердинне йөртәләр, музей бар. Мәш Гафуридің мына быел юбилейлында 2 китап сыкты, республиканский был китап дип атала инде дигән официальный кисә презентация булды. Зәки Вәлиди китапханаһында бындай бына яңгыса караш, бында мугайын укыганыгыдыр бит. Янәһе ул динде инкар итә дип әйттеләр бит инде. Мәҗит Гафури мәсәлән кара йөрдәрдә яки юктыр монда Алла, әгәр булһаң, ул Алла юк дип язган дип. Онда мына бөтенләй мына икенче төрле иҗадын балаларга, студентларга өйрәтү. Ученыйга бик билдәле генә үзе шул Коръән белгесе инде, Флүр Сәбәгатов дигән бер китабын бүләктә итте инде, ул шулай яңа китап булган иде. Тамшы Алла һәп бу сорагалар. Бу китап Башкортстан инде. Вот. Ну, Флүр Сәбәгатов, я вам хочу сказать, что мы начали работать давно. Значит, Гафури и стали встретиться на Гафури, а dann если я туда пришла. Хорошо, потом вы запишите. Пойдемте в комнату мемориальную.
пластик идет. Так, ну пройдемте. Вот вас встречает портрет Мажита Гафури. Это очень портрет работы Наила Латфуллина. Наил Латфуллин – очень известный в международном масштабе художник, руководитель, создатель группы Чингисхан. Вот этот портрет я обнаружила описание его в газете. То есть художник пришел к Анвару Мазитовичу в 50-е годы еще, и молодой художник, начинающий, решил написать портрет Мажита Гафури. И представлял его совсем по-другому. И вот когда он послушал Анвара Мазитовича, он написал вот его, ну это художник-авангардист, в авангардном стиле, но мне очень нравится. То есть он, видите, отразил и типаж лица, да, актерский типаж, и вот, что он такой вот, был худоватый, крестьянские руки, да, задумчиво сидит у окна, то есть он уйга батубутура, даже вот погасла сигареты, да, не замечает, что она горит. Вот. То есть он облик очень хорошо передал, задумчивость его, творческое вот состояние Мажита Гафури. Наил Латфуллин. Эта картина была, портрет в страшном состоянии был. Я на свои деньги его отреставрировала. Нашла лучшего реставратора Уфы, который закончил в Санкт-Петербурге. Вот, но мне Василий Хананов подсказал. Сама купила вот это все, это мой труд, отреставрировала и раму тоже подобрала. Ну и подарили мы музею от нашей семьи. Подарили музею. Я теперь думаю, надо было дома оставить. Зачем я подарила? Вот, надо было дома оставить. Но здесь он встречает, его здесь видит больше людей, конечно. Вот, пойдемте в мемориальные комнаты. То есть дом весь принадлежал Мажиту Гафури. Здесь 6 комнат и печей. Вот. И Гафури занимал просто, хотя он был домовладельцем, он является домовладельцем, но он занимал с семьей 3 комнаты. Здесь вот был кабинет, ну это правда переделано, конечно. Вот здесь вот спальня, где Зухра Ханум, они вот здесь вот спали, ну как официально спальня, здесь вот зала. Зала, вещи подлинные, здесь все подлинное, что было при жизни Мажита Гафури. Это передвижную выставку сделали к 140-летию Гафури. А здесь парадный вход. С той стороны парадный вход, здесь коридор, вот, к сожалению, он закрыт. Тут коридор и парадная была, и там кухня. Кухня там с русской печью, где готовили еду. И Гафури там около печи любил сидеть, в тепле, ну, он мерз, потому что болел. Вот, это все утварь, посуда, тоже лично семьи, то, что сохранилось. Правда, не сохранился самовар. У Мажита Гафури был медный, круглый, маленький самовар с подносом. Вот, в то времена, Зухраханом. Вот, одну, вот эти вазы, уточки, Зухраханом привезла из Крыма. Из Крыма, и она подарила одну, вот у нас в семье была одна. Я ее тоже подарила в музей. Здесь фортепиано Мажита Гафури, фирма Диderix. Это, вот видите, Диderix. Очень красивое звучание музыкальное, очень красивое звучание. Когда вот муж приходил, был жив мой муж, внук Мажита Гафури, мы приходили, и Халид любил играть, но просил разрешения, чтобы поиграть. Звук волшебный. Вот здесь, когда бывают эти вечера, ночь музеев, да? Ночь музеев. Ой, это если там не трудно разговаривать, рассказывать, сосредоточиться трудно. Ну, извини, пожалуйста, мне трудно сосредоточиться. И вот ночью музеев бывает. Здесь играл молодой человек с Академии искусств, пианист. И он говорит, я первый раз такой фортепиано. Я говорю, я говорю, играться не могу. Он играл и играл, и так красиво играл разные произведения. Я говорю, не могу оторваться от фортепиано. Настолько красивый звук. Вот. Ну, здесь вот репродукции фотографий Мажит Гафури со своими друзьями, с писателями, с семьей, детьми. Вот Хабибулла Ибрагимов, один из близких его друзей, который «Башмачки» написал пьесу, знаете, «Башмачки», Хабибулла Ибрагимов. Гайнан Амири. Гайнан Амири был прототипом «Живые и мертвые» романа Симонова о войне. Он участник Сталинградской битвы. Но здесь вот тоже Хабибулла Ибрагимов, Дауд Юлты, здесь еще, видите, вот содрано, да, Дауд Юлты был репрессирован, расстрелян. Вот. Но мне посчастливилось общаться с сыном Дауда Юлты, Таном Даутовичем, с его женой, с Ильей Ахмедовной. С Ильей Ахмедовной мы очень тесно дружили, но она вот уже недавно тоже, к сожалению, умерла, жила в Уфе и уехала в Питер, вот, доживала там с дочерью. Ну, очень хорошие люди. Они дружили с семьями. Дауд Юлты, вот, Хабибулла Ибрагимов. А здесь вы видите вот Мажит Гафури, Зухраханом, его старший сын Анвар в белой рубашке и младший сын Халид. Ну, Халид, ваш муж?
сейчас я поясню. Халид это младший сын, он рано умер, он был очень талантливый, Биг Салятлет, и рано умер, поэтому Анвар своего младшего сына назвал в честь брата, тоже Халидом. Вот мой муж Халид. А у Анвара двое сыновей. Раиф Анверович, он доктор технических наук, профессор, ученый, астрофизик, он в Москве жил, учился и жил в Москве, а Халид вот в Уфе остался. И вот рядом вы видите молодой человек, тоже в белой рубашке, это племянник Маджида Гафури, Габбас Магадеевич. Гафури его дал свою фамилию Гафуров. Габбас Магадеевич, он беспризорником ходил, потому что его старшего брата расстреляли, а он там белый, он ушел с белыми, вообще он ушел с белыми, а потом его красные расстреляли. И вот Габбас сиротой остался фактически, беспризорник. И Маджид Гафури, она Алаузина, семьясына, Ухута, Шейта. И Габбас Мазитович закончил военно-медицинскую академию в Санкт-Петербурге, военный врач. Прошел всю войну, он служил врачом в военном госпитале поезде в годы войны. Вот фильм даже есть, и у Панова есть вот такой военный госпиталь поезд, роман. Вот он в таком поезде служил. Прошел всю войну, награжден медалями, орденами с 1932 года на военной службе. Его дети живы. Одна живет в Смоленске, мы общаемся, мы их разыскали всех. Сын живет в Минске. А вот старшая Рима недавно умерла, в Волгограде жила, там остался ее сын живет. Ну, еще что нужно сказать, что Габбас Мазитович очень хорошо рисовал. Нужно сказать, Анвар Мазитович тоже хорошо. Они пели, рисовали, то есть одарены со всех сторон. И вот Габбас Мазитович ставил выбор, то ли художником стать, пойти в Суриковское учиться, или военным врачом. Посчитали, что профессия врача более полезна для народу. И вот он поэтому закончил военно-медицинскую академию. И в Петербурге он познакомился с будущей женой своей. Вот у него жена из Пскова, русская. Поэтому дети так вот. И одна из дочерей Рима в Минске жила, то есть не Рима, а Галия. Галия жила в Минске, вышла замуж за известного художника Казакова, белорусского. Ну, как наш классик, у нас есть свои классики художники, у них в Беларуси Казаков считается классиком. Она сама художница была очень хорошая и работала в Минском оперном театре, она делала декорации, рисовала. Вот очень талантливая была. Но, к сожалению, их никого в живых уже нет. Ни Галии, ни ее мужа, ни сына. И сын тоже рано умер. В общем, талантливая семья. Вот, здесь приходили Хабибулла Ибрагимов, Газиз Аль-Мухаммедов. Это все близкие друзья Маджида Гафури. Это вот интеллигенция первая, да, советская. Затем один из близких друзей Загидулла Ярулин. Это отец Фарида Ярулина, который написал балет Шарапов. Вот, Загидулла Ярулин его отец. Вот он один из первых композиторов, музыкантов башкирских. Потом Салих Сайдашев сюда приезжал. Затем Сара Садыкова. Сара Садыкова оставила такие воспоминания, что когда я приезжала, говорит, на гастроли в Уфу, то обязательно, конечно же, значит, Абулян Захра Павара Кряевенды, пианино Дауинейвенды. И им Салятлы, им вот Ихлас Кумульбер Тумнаган Кышлярның самый-самый, кто меня искренне слушали, это Захра Павлян Наджид Абы Бебязадзе. Когда уже их не стало живых, и здесь был музей, Сара Садыкова продолжала приезжать, и всегда в каждый приезд приходила в музей. И она пишет, что я, говорит, стану в сторонке где-нибудь и наблюдаю. И вот для посетителей это просто фортепиано, это вот стол, это стул, это кушетка. А для меня это история. Я перед глазами представляю, что здесь вот играл Гафури, сидел, здесь Зухра сидела, слушала, да, здесь вот она чай разливала. То есть для меня вся эта картина оживает. Оживает, и я не могу сдержать своих слез. Не могу сдержать слез и выхожу из дома. Вот так пишет Сара Садыкова. Значит, воспоминания Сюмбики Сайфиевна мне рассказывала лично, мы с ней дружили, это дочь Софи Кудаша. Очень виртуозно играл на фортепиано Анвар Мазитович. Башкирские, татарские мелодии на Шильтрягьян Шишмя Окканкебек, Иски Кишматур. Записи сохранились в фондах Гостелерайта Башкортостана. И вот он очень любил Сайдашеву музыку. И он весь репертуар знает наизусть. Все песни из его музыкальных спектаклей. И вот устраивал здесь импровизированный концерт. Когда было лето, он открывал настежь окна, вот эти окна, играл. И вот однажды говорит, что подобные собралась красивая публика, хорошо одетые люди, красивые люди. А Анвар Мазитович играл,
здесь увлекся игрой, пел, играл, значит, и аплодисменты, раздались аплодисменты. Значит, Анвар Мазитович выскочил на окно, кто же это там ему аплодирует? А это, оказывается, приехал на гастроли Салих Сайдашев и казанские эти актеры. И они, значит, его аплодируют, естественно, тут бурная встреча, радость, веселье. Вот. И Семика, тогда еще девушка была молоденькая, вот. И Салих Сайдашев дал контрмарки и ей тоже пригласил на концерт, очень пригласительные билеты. В общем, здесь всегда звучала музыка. Каждые вечера здесь литературно-музыкальные вечера проходили. То есть дом ГФУ был культурным центром Уфы, вот центром притяжения. И как литературные виды пишут, и Суфиян Гайдарович, Гайсаб Таргалевич, вот, Хусаинов, наши вот, академики, они все пишут, что с приездом ГФУ в Уфу Уфа становится литературным, культурным центром, наряду с Казанью, Оренбургом, Астраханью. То есть, и на Кубкана біздің Башқұртстан шағырлары, и не только Австралиядан, Кичилерден де ГФУ-ға бағышлап шағырлар язды. Бірісі біздің мына белгілі журналист, язучы Валерия Юсупова, телевидениеда эшлейді. Тоже бек матур, Уфада бек матур шағыр язған. Yazdı indi okudu, klip özü işlerdi тоже бек матур клип. Siz onu можете көрерге, да, на странице ВКонтакте музеев, которые можно увидеть, она укрынет туда даже. Вот. И она очень тоже этому рада, очень тоже рада, вот приняла участие. И вот она вот этот образ придумала, Шагыр Накясили. Siz ne paylar? Şükürleriz, Şagır Накясили. Матур sizlereydi. Ну, Радио Гаррис'in orası da eskirtiş maturu da bu kuşlarla Florida. Belki da kursatlarını siz yazıp alırsınız, özünüzge koyursunuz. Kanın tamıgan eserde, kara yüzler menen paklanın hin, kara yangan kumir көңелдер. Devir dağlanı baytak kesirgen hin, şatlıkları kelgen küttürüp, halkın üsün yanıp yeşnegen hin, yalqınında uyven ötülüp. Şagir Mekke'ne kildim bugün, ruhu üsün dığa kalayım. Şagir hüdü halkı yüreğimde, мәңгелеккә калһын Ходаем. Гөлдәр баксагында Мәҗит Гафури. Bir gün şulay Гөлдәр баксагында сәскәләрне кылдым тамаша. Хуш еттәре менән ян шатлана, нурларының күҙҙәр камаша. Нәфис төттәренә, буйҙарына хайран ҡалып, ҡыҙығып ҡараным. Эй сәскәләр, һеҙгә кемдәр дуҫтар, кемдәр дошмандар тип һораным. Гүйә улар шунда йәнләнделәр, нурҙар сәсеп, ем-ем көлдөләр. Әкрен генә иҫкән ел арҡылы миңә былай яуап бирҙеләр. Кемдәр эшләй, кемдәр ерҙәр ҡаҙый, кемдәр беҙгә һыуҙар һибәләр, кемдәр сәскә кеүек саф күңелле. Шулар беҙгә дуҫтар тинеләр. Кемдәр ҡара эсле, тар күңелле, кемдәр сынышка ҡул бирмәйҙәр, кемдәр килеп беҙҙе хаҡһыҙ да, шулар беҙгә дошман тинеләр. Сәскәләрҙең ошо яуаптарын алғас, дөрөҫ тинем мин уларға. Эшһеҙ кешеләрҙең хаҡтары юҡ һеҙҙе түштәренә ҡаҙарға. Күңелле эш, матур тормош менән, йыл артынан йылдар ағырдар. Эшсән егет менән, эшсән ҡыҙҙар һеҙҙе түштәренә тағырҙар. Булды һинең рәсемең, йыһанда ат тороп, эш ҡылып китте һинең исемең. Онотмаҫ ҡөҙрәтеңде милләт, яҙыр тарих, ҡуйыр һәйкәл. Бына бер ифтихар менән зикер ҡылдыҡ һинең исемең. Был сирәт ғәйрәтең берлә тарихта ҙур мәҡәм алдың. 25 сәнә майҙан тотоп, тәхсин мүдәм алдың.
Hinin gayretin şahit tügelme, üzüňe düşman, kişiler aldynan Şamil Paharman digen nam aldın. Mına o İmam Şamilga hoplanyp, oga ýazgan şu şeýlere. Men näkde bayryga alyp bilim, şol şeýlerden transliterasiýa işledim. Garapça bolgan türlerde häzirge başgurt diline terjime etip, matur bunu aýdyp aýerlegem, pagytlary bilen baldyram da. Şoňa göre ben uleýän şu şeýlerimiz bilen häzirek gina bolhala, häzin Majlis Gafuriň Ýa-da öýrenige häzin dobre şeýler alyp baramadyk muzey hyzmatçylary bilen şoý apaýdarlarynda tanyş. Hemen de bir taşı belki gene koyabilin öyle şöyle dinler. İsimlerden de tüketimlerden hem bir şartla da şunday öte kalanın ortasında belirli şartlarda başkostanın da bir şartlara Gafur müzik, Gafur'da yok müzik bulunana. Buna studentlar ale davga killer bu studentlar için barısı kurslarına ben de yılda studentlarına kirerge yaratam. Hem şolay mega bunda her vakit bulup okşay, her vakit yani maglumat alalım. Şoňa görä bu rahmat diýen. Adila paýtam şoňa Majlis Gafuriň ýönelimse apaýdarlarga. Кунаклар бизге килдик, әле зур конференция Россия күләмендә бара президентлар. Безнең менән кунакларыбыз Удмуртиядан Василия Харисовна Хакимова, ул татар теле укытучысы, краеведением занимается, Ишбубидан килделәр. Тоже Гафурин апайга урын битинде Ишбуби мәдрәсәсе. Вот алар беренче тапкыр Уфада, шуның өчен аларга бик кызык. Алар бик мына канәгать, үзләре фикерләреннән. Мин Мәҗит Гафурин белән социализация, Луцмузакир Гатамаева. Мы сотрудничаем в музее очень тесно. И вот традиционно ежегодно проводим конкурс «Мы читаем Мәҗит Гафури», и поэтому я вас приглашаю. Быйыл да катнашырга безнең конкурсларда, без бергә музейдан алып барабыз бу конкурсларны, литературный музей белән дә бергә. Вот также эгидой Министерства культуры Республики Башкортостан. Вот, при поддержке Министерства культуры проводим. Поэтому студенты, пожалуйста, участвуйте вместе с вашими педагогами. Злянудар, стихи, проза, можно художественное чтение. То есть положения, рубрики разные. Вы рэп даже читаете. Вы знаете, как прекрасно ложатся стихи Мажита Гафури на рэп? А не потому, что ваш педагог скажет, насколько четкие, да? Слоги там, четкие были очень, рифмы. Поэтому на рэп они прекрасно ложатся. Вы можете рэп исполнять на стихи Гафури. Потом, что бы еще хотела сказать, вот 20 лет я уже изучаю наследие Мажита Гафури. Мало того, что я собрала, я перевела с татарско-башкирского языка на русский язык, где-то десяток книг, которые нужно издавать, о его творчестве, воспоминания о нем. И я что обнаружила, что его творчество молодого периода, когда еще он был шакирдом медресе Расулия, практически не изучено. Вот это как бы вам. Вы можете аспиранта взять, да. Потому что Мажит Гафури начал публиковаться еще в газете «Таржеман». И вот то, что публиковал он там, фактически оно не исследованное. И, конечно же, хотелось бы, чтобы вы обратили на это внимание, взяли себе в помощники вот дипломные работы, да, дипломников, может быть, аспирантов, и вот его вот это, скажем, раннее творчество тоже изучили. В воспоминаниях одного из его друзей я прочитала, что Мажит Гафури, еще будучи шакирдом медресе Троицкой Расулия, написал стихотворение «Восток и Запад». «Восток и Запад», где он пишет мысль какая, что хотя это же начало века, да, представьте себе, да, начало 19 века, какая эпоха тогда, как жил народ, и он пишет, что хотя Запад сейчас и ушел вперед, но это только на какое-то время, короткое, и что Восток обязательно и догонит, и перегонит, как говорится, да? Потому что солнце, и он образ красивый приводит, что солнце восходит на востоке, а на западе оно в бои. То и мы это разве не видим? Это предсказание Гафури, да? Мы сейчас же это и наблюдаем, что восток-то поднимается, да? Восток поднимается, а запад сейчас во что превратился, да? Там же ценности многие рушатся, человеческие ценности, те же семейные ценности, да, рушатся. Идет деградация во многом. Вот. Но это вот Гафури еще писал, будучи совсем молодым. Вот к вам просьба, можно сказать, обратить внимание на раннее творчество и, может быть, пересмотреть, прочитать. Может, он писал это псевдонимом тогда, что-то вы найдете новое, я думаю. Потом очень мало изучена публицистика Гафури.
или как вот наша литература, деду мне говорили, что она почти мало собранная, практически не собранная. А Гафури очень много писал во всех изданиях, которые начали выходить в Башкирии, Башкортостанда, Татарстанда. Вот когда газеты начали выходить, он во всех публиковался. И публицистика также его недостаточно собрана. Вот это. То есть еще, ну как, настолько богато, да, наследие Мажита Гафури, что еще для ученых, для исследователей, вот для молодых ученых, вы еще очень многое можете для себя найти в гафуриеведении. Вот, Рахмат Сидел Аллабирза. Очень приятно было слышать, что вы обратили внимание, нашли вот это стихотворение Гафури. Sizin isim familiyanız ne kadar? Aytuğam Kulaçın, familiam Kulaçın. Нинде теллерде кутай хабардагы итке түркү теле шу. Garap tili, Garap tili. Türkiye, Başkurt tili. Mine biz Rumuna keldik. Tataristan şu kadar tığız beylengen, el korap tıram. Riza Fahrettin, onun yardımcısı bulup işlegen Muhlise Boğuy, birinci Kozlu'ya yer yüzünde mi? Birinci Kozlu'ya, birinci Sudya diyen söz bettiğinde olur. Mine şu İş Boğuy medresesinden bizden delegat Rezile Hamidulina. Mecid Gafuri bir neçe oy İş Boğuy medresesinde okuğanda şu kadar biz baxtli sizin bilen görüşüge hem Mecid Gafuri muzeyinde buluğumuzga min rahmet sizge. Bu şura jurnalın bizde bir yaratıp öğrenemiz, okuyuz hem mine şulay sinek sizin gibi grafikasından tercüme ettik bizde. Ondan sonra dağın nerse aytası kile sizge umuşlar, mene şuşlar etip Boşkurt tili bile Tatar tili, Boşkurt halkı bile Tatar halkı, kuşның iki kanatı, biz birge bulgandağını yaşayalımız. Şuna min rahmet şuşu fakültette okup, şunday tillerini saklağınız için, kileşekte de sizge umuşlar, Boşkurt tilin, Tatar tilin mene şulay saklayıp, öğrendik hem kileşekte de yaş bulunga öğrettik. Allah